Сегодня мы, в соответствии со своим планом, комиссия по борьбе с коррупцией, мы приглашаем директоров коммунальных предприятий, смотрим их финпланы, смотрим план, смотрим финансовые результаты за прошлый год. Сегодня впервые мы пригласили КП Днепровский не смог явиться руководитель. На мой прямой вопрос, находится ли он за границей, находится ли он в командировке. Четыре представителя этого предприятия не смогли, они все отвечали по-разному. В результате я задал четкий вопрос бухгалтеру и предупредил ее о том, что она не имеет права предоставлять ложную информацию, она сказала, что командировка не оформлена. Человек, который назывался заместителем директора, сказал, что он узнал о его, его якобы командировки из телефонного звонка. В этом все, мы будем разбираться, мы попросили... Предоставить количество рабочих дней за прошлый год, потому что из предварительной информации за последние полтора года этот гражданин больше 30 раз пересекал границу. То есть, я не думаю, что это, это предприятие не занимается внешней экономической деятельностью. Это ЖЭК, который обслуживает дома. А в данном случае руководитель практически не бывает на рабочем месте. Дальше вскрылись сегодня такие факты, что руководитель ездит на иностранной машине и не имеет э, топлива в своем балансе, то есть святым духом заправляется. За месяц Лезет на БМВ и тоже не имеет ни водителя, ни заправки. То есть это какие-то меценаты. Это вызвало некий смех у журналистов и сомнения у членов комиссии. Мы будем очень детально изучить работу этого предприятия, потому что обороты большие, требования к предприятию большие, а то, что мы сегодня там наблюдаем, ну, какая-то блатная тусовка.